Стихи о Париже, наверное, лучше прозы передадут настроение и отношение к городу мечты, романтики, свободы, любви. Ах, Париж, мой Париж, разноцветных ночей под карнизами крыш, ты не мой и ничей. Как клошар на мосту ты живешь мотыльком, и, играя в тоску, не грустишь ни о ком. По бульвару Клиши я иду к Пьес-Пегаль, где усталость души не снимает печаль, где налево Монмартр, Сакрикюр за спиной, я парижский клошар с петербургской душой. Мне бы век не бродить под твоим мостовым, мне бы жадно не пить твой сиреневый дым, но отравлен давно. Я смотрю, как гарсон наливает вино под щемящий шансон. На вспотевшем стекле плач ночного дождя, от себя вдалеке я смотрю на тебя. Ах, Париж, город грез и бессонных ночей, глицериновых слез. Ты не мой, ничей. Я сажусь на автобус, предутренний час, по маршруту Монмартр, вокзал Монпарас, по бульвару Курсель, авеню Девограм, через Шанс-Елизе, по пустым площадям, светло-серые стены в зеленой листве, по мосту через Сену, приезжаем в рассвет, где лиловые гаммы играют гобой. И Париж тот же самый, лишь берег другой. Мы с тобою близки, и, увы, далеки. Разрывается сердце от русской тоски. Плач ночного дождя на вспотевшем стекле. Я смотрю на тебя, от себя вдалеке. Ах, Париж, мой Париж. В дождь Париж расцветает, точно серая роза, шелестит, опьяняет влажной лаской наркоза. А по окнам танцуя все быстрее и быстрее, и смеясь и ликуя, вьются серые феи. Тянут тысячи пальцев, нити серого шелка, и касаются пяльцев торопливая иголка. На синеющем лаке разбегаются блики, в проносящемся мраке замутились их лики. Сколько глазок несхожих, и несутся в смятение, и целуют прохожих, и ласкают растения, и на груды сокровищ, разлитых по камням, смотрят морда чудовищ с высоты Нотр-Дам. Ах, как же Сене повезло, нет у нее забот. Тиха, беспечна, весела, и день, и ночь течет. Она струится из земли, без пены и без волн, и тороплива, и робка. Через Париж несет река, к морям потоки вод. Ах, как же Сене повезло, нет у нее забот. Прекрасной дамою она меж берегов идет, и, глядя искоса собор, свой строгий, оглядев убор, завидует лишь ей. Но Сене, впрочем, все равно, нет у нее забот. Тиха, беспечна, весела, и день, и ночь течет. Она до Гавра, до морей желает добежать. Парижа сон, всю красоту, весь блеск его и нищету, стараясь перенять. Ах, милый Ваня, я гуляю по Парижу, и то, что слышу, и то, что вижу, пишу в блокнотик. Впечатления вдогонку, когда состарюсь и сдам книжонку, про то, что, Ваня, мы с тобой в Париже нужны, как в бане пассатижи. Все мигранты тут второго поколения, от них сплошные недоразумения, они все путают, и имя, и название, и ты бы, Ваня, у них был Ваня. А в общем, Ваня, мы с тобой в Париже нужны, как в русской бане лыжи. Я сам завел с француженкой шашни. Мои друзья теперь и Пьер, и Жан. И уже плевал я с Эйфелевой башни на головы беспечных парижан. Проникновение наше по планете особенно заметно вдалеке. В общественном парижском туалете есть надписи на русском языке. Язык булыжника мне голубя понятней. Здесь камни голуби, дома, как голубятни. И светлым ручейком течет рассказ подков по звучным мостовым, про бабки городов. Здесь толпы детские,
Событий попрошайки, парижских воробьев, испуганные стайки, клевали наскору крупу свинцовых крох, фригийской бабушкой рассыпанный горох. И в памяти живет плетеная корзинка, и в воздухе плывет забытая коринка, и тесные дома, зубов молочный ряд, на деснах старческих, как близнецы стоят. Здесь клички месяцам давали, как котятам, и молоко, и кровь давали нежным львятам. А подрастут они, то разве года два держалась на плечах большая голова? Большеголовые там руки подымали, и клятвы на песке, как яблоком, играли. Мне трудно говорить, не видел ничего, но все-таки скажу, я помню одного. Он лапу поднимал, как огненную розу, и как ребенок всем показывал занозу. Его не слушали, смеялись кучера, и грызла яблоки шарманка детвора. Афиши клеили, и ставили капканы, и пели песенки, и жарили каштаны. И светлые улицы, как просекой прямой, летели лошади из зелени густой. Кто был в Париже, тот уже навек влюблен, тот город яркий, насаждениями полон, кто запах сены утренний вдыхал, тому сей аромат неслыханности дорог. Кто видел Нотр-Дам, тот всей душой поверил в то, что каждый дюйм живой. И дух Парижа навсегда останется в сердцах и душах. Нет на земле прекраснее места. Париж летит на крыльях. В будущем мы будем говорить о городах, которые любим всей душой. И совсем не важно, живем мы в них или просто посещаем. Всего хорошего вашим близким. До новых встреч!